Чтоб ты читала мне стихи с огнем в глазах, сжигающим до пепла. Молчало сердце, а тетрадь в пыли. Летели дни ни одного куплета, да если б знала, как сверну с пути на склон крутой к нежданному обрыву, не прочитала б даже и строки твоих до более искренних мотивов. И можешь смело, слепо доверять, не подведу, ты говорил, не Насте. Обрывки фраз, подушка и кровать. Вот все, что было и осталось мне во власти. Так глубоко вонзился острый нож от той руки, что с безымянным перстнем. Читаю, вслух, но ты меня не трожь. Ты не огня хотел, а слез и боли в сердце. Ты не любви желал в вечерних разговорах, не от чувств в глаза мои смотрел. Ты не меня искал, обкатывая город, а утешение собственной душе.